Всем привет! Это вторая часть видео о заброшенных квартирах в центре Риги. Жизнь здесь остановилась навсегда. В шкафах осталась одежда, на полках книги, а в холодильниках еда и даже алкоголь. И даже обувь осталась сушиться на батареях. Как будто люди уходили отсюда очень быстро и не забрали ее. Приятного просмотра! Вот это да! Просто посмотрите на эту комнату. Сколько книг. Какой красивый камин. Точнее, печка. Сколько мебели, балкон. Обалдеть. Кстати, старый телевизор. Электрон 716. Наверное, раньше это был очень крутой, дорогой телевизор. Еще цветы стоят на подоконнике, уже завявшие. Картины. Детская игрушка. Какой-то синий зайчик. Метла. Многие, кстати, пишут мне в комментариях, когда я посещаю такие квартиры, то что нету пыли, что люди до сих пор в них живут. Но нет. Вот слой пыли виднеется на полу. Все разбросанное. Это место явно заброшено. Это, наверное, была какая-то литература для обучения английского языка. Люди, кто здесь жил, вероятно, учили английский. Еще очень много книжек. Даже не знаю, есть ли смысл их всех перебирать. Очень много книжек. Причем есть как на латышском, так и на русском. Ящики пустые. Коробочка со столовыми приборами. И поделка из дерева. На шкафу стоят корзинки плетеные. Очень впечатляющее и жуткое зрелище. А вот и балкон. Обалдеть. Очень много разных баночек на балконе. Вещей. И, кстати, с этого здания, с балконов этих квартир открывается очень красивый вид прямо на центр города. Следующая комната. И тут на полу тоже очень много вещей. Лыжные палки стоят. Одежда. Стены, обклеенные газетами. Сумочка. Много одежды валяется очень на полу. Следующая комната. И тут стоит саквояж или чемодан, не знаю, как правильно. Очень, кстати, стильный и красивый. И внутри него какие-то мешки. Но выглядит очень стильно. Камин, в котором тоже лежат какие-то веточки, бумаги для растопки. Шишки валяются. Еще один телевизор, но уже не настолько старый, как в прошлой комнате.
Много бумаг. Еще один чемодан лежит. А тут очень много пустых бутылок от алкоголя. И, кстати, заметил такую вещь, что тут почти в каждой комнате очень много обуви. Вот даже здесь чьи-то кроссовки в мешке. Кожаные сапоги. Кстати, на каблуках. Еще сапоги. Тут туалет. И, кстати, в каждой комнате такие вот метки, то, что здесь ведутся строительные работы. Но вот обратите внимание, эта метка находится за толстым слоем паутины. И недавно ее повесить сюда, ну, никак не могли. А это значит, то, что строительные работы здесь затянулись на долгое время. И, скорее всего, что-то пошло не так. Рига 60. Это вроде бы была центрифуга, но я, честно, не знаю. Исправьте меня в комментариях, если я не прав. И ванная. Ребята, смотрите на это. Это медицинский шкафчик. Медицинский шкафчик. Причем, судя по всему, полностью нетронутый. Вообще с тех пор, как же здесь жили люди. Ополаскиватель для волос. Какая-то мазь или крем. Какая-то паста была. Даже кусок мыла лежит. Здесь очень много всего. Какая-то мазь еще. Антистатик. Вот это находка. В общем, это была чей-то медицинский шкафчик гигиенический. Тут, наверное, была кухня. Да, тут была кухня. Просто посмотрите на это. Просто все оставлено. Даже холодильник. Холодильник полный. Холодильник полный каких-то банок. Даже не удивлюсь, если тут еда какая-то есть. Пакетик с чем-то. Тут, наверное, был морозильник. Даже морозильник полный. Я в шоке. А вот это вот была хлебница когда-то. А вот и сама кухня. Довольно жуткое зрелище. Очень много одноразовых тарелочек. И одноразовых коробочек от еды. Еще один холодильник. Лестница. Банки. Полные шкафы. Банок, стаканчиков. Коробочек для еды. Я просто в шоке. Мне кажется, или это даже хлеб остался в упаковке. Только от времени он превратился в такую труху. Еще упаковка с какой-то крупой. Кофе.
Тут даже запасы еды люди оставили. Чемоданы. Плита. Одна. Вторая плита. Все под слоем пыли. 2 газовых счетчика висят на стене. Стаканчики, посуда, терки. Глаза просто разбегаются. Раковина. И воды тут тоже нету. Вот это да. И кладовка просто полная всего. В общем, есть у меня догадка. Возможно, отсюда люди действительно уходили в спешке. Даже санки валяются на полу. Старые санки детские. Это, наверное, был мусорник. Лейка стоит. Так вот, что я хотел сказать. Есть у меня догадка, почему, как это все произошло. Возможно, отсюда действительно выселили людей 20 или 30 лет назад, когда вот возвращали эту всю собственность. И после этого этими квартирами никто не занимался. Шло время. И вот, допустим, пару лет назад здесь решили сделать ремонт, но что-то пошло не так. Возможно, такое объяснение. Вот посмотрите, что очень странно, то, что здесь стоят ботинки. Ну ладно, ботинки встретить в заброшенных квартирах, но ботинки лежат прямо на батарее. То есть как будто бы их здесь оставили сушиться много лет назад и так и не успели забрать. Вот это очень странно. Потому что просто валяющиеся ботинки, ладно. Но ботинки, стоящие возле батареи и оставленные в таком виде, это уже очень странно. Ну что ж, время идти дальше. В следующую квартиру. Кстати, бутылка стоит. Полная бутылка алкоголя. Причем крепкого, 40 градусов. Это был бренди. Вот это да. Ну что ж, следующая квартира. Кстати, эта квартира уже довольно новомодная. Такие двери стоят современные. И видно то, что тут был сделан ремонт. И даже пахнет по-другому. Но эта комната почти пустая. Тут только 2 переносных шкафчика стоит. Для одежды. И больше тут ничего нету. А вот это вот еще одна кухня. Какие-то рисунки, раковина. Пустые бутылки. Плакат висит на стене. Очень красивая чашечка. Пакет с мукой. Пакет полной муки стоит. А мука сейчас вроде как очень подорожала. Но это очень странно, что здесь даже оставлена еда. Бутылка с алкоголем целая. Вот это да. Судя по всему, это, наверное, какой-то коньяк был. Макароны. Даже макароны внутри остались. Интересно, что тут есть еще. Стаканчики. Специи. Кстати, полная коробочка. Чай. Еще чай. Индийский чай.
Еще макароны. Вот это да. Манная каша. Тоже наполовину полная. Обалдеть. Кстати, алкоголь. Причем полные бутылки. Белый аист. Бренди. Выдержка не менее 3 лет. Судя по слою пыли, он тут очень давно стоит. Еще какая-то бутылка с чем-то непонятным внутри. А, это был березовый сок. Запаха у него никакого нету вообще. Даже сок недопитый. Водка зеленая марка. А это оливковое масло. Вот это находки. Чай для здоровья. И разбитый чайничек. Подарочный пакетик. Зубочистки. Еще чай. Интересно, что же в холодильнике? В холодильнике тоже банки. С какими-то маринадами, соленьями. Сейчас только что дверь за мной так жутко проскрипела. Очень стрёмно находиться в таких местах ночью, еще и одному. Никогда не знаешь. Может кто-то прийти в любой момент. Но вроде все тихо. Ну что ж, пойду дальше. Еще ботинки под слоем пыли. Я подозреваю, что в одной такой квартире жило довольно много человек. А, это скрипит пол подо мной. Вот тут была ванная, но ванная уже, кстати, современная. Унитаз даже с такой современной сидушкой. Ванная. Раковина. Но кухня, конечно, меня поразила. А вот тут была комната для отдыха. И стоят диваны в пыли. Рюкзак лежит и перчатки. Это, наверное, вещи рабочих, которые здесь работали или работают, не знаю. Все в пыли, и видно, что кто-то хотел делать ремонт, но что-то действительно пошло не так. И место стало заброшенным. Комната, где творится беспорядок. Еще одна комнатка. Тут шкаф с косметикой. Это какой-то одеколон. Еще одеколон. И коробочка, которая пустая. В шкафу лежат джинсы. Причем и другие штаны, довольно много. На полу пакетики, книжки. Еще один шкаф. И лежат джинсы. Кстати, даже без пыли, как будто совсем новая. Еще одна комната. Но тут ничего примечательного. Кроме красивого камина. Очень красивого. Посмотрите на эту красоту. Да, я думаю, что в этих квартирах определенно проживали довольно богатые люди. Ну что ж, время идти дальше. Проход наверх, судя по всему, закрыт. Да, проход наверх закрыт на замок. В принципе, через такую решетку можно попробовать пролезть.
Ну что ж, попробую пролезть через решетку и посмотреть, что там наверху. В общем, через решетку мне пролезть не удалось, но зато я пробрался в соседний подъезд, и тут тоже заброшенные квартиры. Камин, в котором тоже лежат дрова. Видно, что тут тоже когда-то делали ремонт, довольно свежие обои. Пол, видно, что меняли. И везде эти строительные наклейки. Тут был туалет, а тут была кухня. Но здесь почти все полностью пусто. Кстати, на стене висит календарик за 2009 год. Банка с чем-то. Не знаю, может быть с огурцами, хотя не похоже. А тут была ванная, но ванную демонтировали. Тут еще одна комнатка, но она полностью пустая. И еще одна такая же пустая комнатка. Проход в следующие квартиры, но здесь обвалился потолок. Попробую зайти сюда, но надо быть крайне осторожным. Раковина когда-то тут была. И здесь тоже была кухня. Но здесь уже полностью пусто. А вот здесь как будто бы даже нету пола. Поэтому тут довольно опасно ходить. Ну что ж, поднимемся наверх. Кстати, довольно интересная такая винтовая лестница. И тут следующая квартира. Дом настолько в аварийном состоянии, то что даже нету пола. Висит электрический счетчик, застывший. И еще одна кухня. Плита довольно старая, вся в паутине. А тут была кладовка. Кстати, тоже все в паутине. Попробую зайти аккуратно. Газеты лежат, сковородка, календарики за 2015 год. То есть здесь нету людей как минимум 7 лет уже. Сумочка, кастрюля. Кстати, довольно красивый чайничек. Шкафчики. Но он как-то закрыт, так что не открыть. Манна, Геркулес, мука. Не удивлюсь, даже если полная. Коробочки с едой. Моющие средства. А тут осталась посуда. Бокальчики. Кастрюлька. Довольно интересная квартира. Тут висят веревки, наверное, сушили белье. И еще одна печка. Много пустых коробок. Пустая коробка от старого кнопочного телефона. Еще одна такая же коробка. Коробка от бритвы.
Следующая комната, это, наверное, была спальня. Чья-то кровать. А, это была такая деталь от кровати, наверное. Чья-то кровать, стул, коробка от телевизора. Какая-то тряпка сушится на батарее. Точнее, раньше сушилась. Как будто бы время тут застыло. Даже пакет с мусором не выброшенный. Следующая комната. Тут все в пыли, в грязи просто. Пустые шкафы с одеждой. Кресло. Еще один стул. Полочки с какими-то старыми газетами. И шкаф. Но, наверное, он пустой. Вот даже толком не открыть. Ладно, не будем мучить старый шкаф. Я думаю, что ничего интересного в нем нету. Еще одна комнатка. Тут, кстати, проблемы с потолком. Из потолка течет вода, и кто-то ставил тазики для того, чтобы вода не текла на пол. Ой, тут состояние вообще плохое. Комодик стоит. И потолку очень плохо. Ну что ж, ребята, наверху уже чердак. Дверь на него закрыта. Поэтому все, что можно было, я здесь посмотрел, для вас заснял. На этом будем с вами прощаться. Надеюсь, вам понравилось это видео про заброшенные квартиры. Всем удачи и до новых встреч.